И вот, наконец-то, смотрите, кипит водичка. Запахло лимоном. В чем прикол? Бутылка была литровая или 0,5? 0,5, а стала, короче, 0,2. Да, но зато вода скипела. И не прогорела. И не прогорела. А мы думали, прогорит. Ничего. Да, сатпаевский лайфхак, как подогреть чай на работе, когда ты работаешь, блядь, в морозе на крыше. И вот так вот-то.